такая вот медно-латунная запчасть. Похоже на самоварщину какую-то. Да, здесь резьба, судя по всему. Ну вот такая первая находка на сегодня. Берем. Ну, господа и дамы, не успел я выключить камеру после первой находки. У коллеги сразу выскочила вот такая монетосина. 20 сулик. 20 копеек. Советы. 35-й, по-моему. Не размятый. Берем. Поздравляем коллегу. Так, ну что, ходим-бродим. Находочки постепенно увеличиваются. У коллеги, смотрите, какой антуражный краник самоварный выпал. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Что за верток? Верток какой-то необычный. Что за верток? Кто знает? Пишите. Смотрите, какая антуражная вещь. Красавица. Ну что, берем, поздравляем коллегу. Ищем дальше. Ну что, господа и дамы, смотрите, что у коллеги вывалилось. Смотрите. Eins, zwei и драй. Залипуха. Да ладно. 3 монеты серебряных. Офигеть. Сейчас будем смотреть. Цари. Ага, Цари. пятнадцать. Пятнадцатики, да. Офигеть. Сейчас немножко протрем, Давай прям покажем. прилежали, смотри. Так, ну вот, смотрите, господа и дамы, немножко помыли. Залипуху разделять не стали. Пятнадцатики, 3 штуки. Больше нет. 3 штуки пятнадцатики царские. Этот, по-моему, 904. Да, зачет. Зачет, коллеги, сегодня зачет. Вот такая вот у него залипушка. Все, поздравляем коллегу, берем. Ищем дальше. Ну что, господа и дамы, рядом с всеми пятнашками у коллеги выпало еще, смотрите, 2 двадцулика. Еще что ли? 2 двадцатчика. Ну-ка. Обалдеть. Вот, да. Сейчас покажу. Вот здесь, да. Смотрите, Вот здесь, да. залипушка. Вот здесь, да. И они там еще что-то роют. Мне копать некогда, они сейчас все выроют без меня. 2 двадцарика, 3 пятнарика. Зачет. Все, берем, поздравляем коллегу. Да, да. Смотрите, у коллеги еще 1 двадцарик выпал. Распашку, похоже, зацепили. А? Сейчас будем рыть дальше. Все, берем, копаем. Что, находок пока нет вроде. Распашка быстро закончилась. Тут глазами вот на поверхности пузырек нашел. Смотрите, какой замечательный. Берем. Ищем дальше. Перебазировались мы немножко с того поля. Как всегда, нашелся у него хозяин, который любезно попросил нас переехать. Переехали немножко подальше. Вот такая вылетела у меня находочка. Крышка от фляжки. Не знаю, советская, не советская. Ну, вот такая
Пока на этом поле находочка. Все, берем, ищем дальше. Ну что, господа и дамы, ветер у нас тут сумасшедший. Вообще, не знаю, будет что-то слышно, нет? У коллеги тут очередная находочка. Вот тетя. Пятачок. Дурачок. 49-й. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Сохран Wi-Fi, как всегда у нас. Берем, берем. Поздравляем коллегу. Все, ищем дальше. Не прошло и полгода. Вы еще не видали. Коллега тут говорит, вообще что-то зачетно. О, ой, ой, это что такое? Это капец. Это капец? Какой-то... Ой-ой-ой-ой. Мишка! Это олимпийский Мишка потерял, когда здесь пролетал на воздушном шмарике. Ай-яй-яй. Кот смотри. Ой-ой-ой. Вот это Мишка потерял. Это что, сколько интересно? Интересно бы познать. Что ты видишь? Ты смотри, что, а? О, что-то появилось. Ну, господа и дамы, вам там видно все, наверное. О, вот это да! Первый голд в этом сезоне. Ну, наверное, тут грамм 5-6. Так, по весу-то. Ай-яй-яй. Вот это Мишка олимпийский потерял. Все, поздравляем коллегу. Все, берем, поздравляем коллегу. Сюда. Ну что, господа и дамы, погода у нас по-прежнему мерзопакостная, но коллегам это не мешает во всяком случае. Такая трешка выпала. Как всегда, 1900 лохматого года. Ну, ветер вообще. Ну все, берем. Поздравляем коллегу. Ждем, когда я найду. Так, ну что, у коллеги очередная находочка. Пятачок. Извините. Реставрация. Такой вот пятачок выскочил. 54-й пятачок. Сохран, как всегда, Wi-Fi у нас. Все, берем, поздравляем коллегу, ищем дальше. Ну что, господа и дамы, подошел к концу наш очередной коп. Сейчас покажу вам наши результаты. Результаты достойные для сегодняшнего момента. Смотрите, золото, серебро, бриллианты. Все у нас сегодня есть. Даже стеклотара вот такая попалась. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Бубенчики, колокольчики. Где у нас серебряные колечки еще было здесь? А, вот она. Серебрышка вот такое я не снимал, попалась. Коллеги. Зачетная, зачетная. Ну, вкратце вот так вот. Нашли сегодня маленький кошелечек серебра. 2, 3. 3. 4, 5.
5 серебрушек из кошелечка, а вот 6-я даже еще есть. О, я вообще ничего уже не вижу. 6 серебрушек, маленький кошель. Господа сегодня у нас подняли. Вот такие у нас сегодня зачетные находочки. Спасибо всем, кто смотрел. Всем пока. Audio Jungle. Что, господа и дамы и господа, смотрите, первая моя монета на Ванглиш, на Ваньку первая монета, смотрите, да, по-моему, это вообще, это супер монета должна быть. Берем. О, я уже чувствую, предвосхищаю это событие. Первая монета на Ваньку. Чистим. Аккуратно чистим. Чистим. Ха-ха-ха! Обалдеть! Первая монета на Ванглиш. Моя первая монета на Ванглиш. И какая? Вы смотрите, господа. Я в шоке. Я просто в шоке. Обалдеть. Обалдеть. Сейчас полосну чуть-чуть. Наберитесь внимания и терпения. Секундочку. Сейчас будет реанимация. Оп! Вуаля! Ахалай-махалай! О! Да неужели это вообще первый мой полтос в жизни и первая монета на Ванглиш? Вот это да! Вот это да! Господа, 50 копеек. 50 копеек. 1897. Поздравьте меня, господа. Лайк. Лайк обязательно. Обязательно. Первая монета на новый прибор. И полтос. Вот это заход. Я вообще счастлив. Все, спасибо всем за внимание. Вот это да. Да. Шок и трепет. Все. Ищем дальше. Ванька рулит. Археологи! Ау! По пути домой заехали на деревушку в попутном направлении, которое находится. И вот еще, что здесь ребятки накопали. Это один коллега. Это второй коллега.
вот это третий коллега. То есть я... Одна единственная монета у меня за целый день на мой любимый ванглиш. Но зато какая... Я не знаю, в чем причина. Но у ребят монет куча. Туча. А у меня только одна. Ну как-то так. Ну сейчас точно едем домой. Все. Всем пока. Спасибо всем, кто смотрел. Ставим лайки.